Так, наш голубой костерок пришел собственной персоной, дегустатор вин. Но не вин в данном случае, а дегустатор пив, водок, шампанского. Расскажите, пожалуйста, сколько вы в день потребляете алкоголя? Ну, это как бы неизвестно, там по 100 грамм каждая порция. Это в день получается, ну, 1,5 литра где-то. Так, день. полтора литра в день. Так, кто-то стучит мне по плечу. Веселый гном. Ты веселый гном, вообще про и чё? ты, короче, пьешь пиво, блядь. И тебе Пью просто пиво. некогда, короче, раздать подарок. И тогда вам нравится. Итак, и получается, да, то есть, скажите, как давно... Да, кстати, у нас дегустатор вин Григорий Рыбкин. Это Григорий Рыбкин. Вот, да, здравствуйте, Григорий Рыбкин. Да, скажите, пожалуйста, давно ли вы дегустатор? Как давно вы дегустатор? Ну, лет уже Дегустируете? 5 Лет 5, да, дегустируете. дегустирую. А много ли задегустировали-то? Вот посчитается, если 1,5 литра в день за 5 лет, это сколько получается? Так, отсчитать на. Это вот надо. Так, калькулятор в студию. Ага. Так, скажите, пожалуйста, как, нравится дегустаторам-то? 5 бочек! Так, уже зрители кричат. Как дегустаторам? 5 бочек нравится? за 5 лет! Как? Я уже не понимаю вкуса То есть как? разного, да. блин. В чем проблема? Вот Так, то, так, что так, вот так. вин... Ага. Вот это что такое? Так, мы смотреть это не знаю, будем, что потому что это. это реклама, а нам за А вот это ящик не ставили. А вот это вот что? А это у нас, да, вот это да. Вот сравните, Пивный. сравните. Так. Ага. В чем вкус? Вот этого и вот этого. Ага. Да, вот. Так, будем. Снова вы голодом. Так. Итак, вы сравниваете, Вот, да? вкус, да. Вот. Ну, давайте И вот сравнивать. это, вот это вкус. Так, сравнили. Здесь у нас был шампусик, а здесь А пивчанчик. здесь у нас пивчанчик, да? Да, так, Так, итак, дегустатор вин. Так, вот так зрители сидят, ждут, когда достанется... Вкус вообще да, разный, так. разный. И что вкуснее, шампусик или пивасик? Ну, шампусик, он более... Мягкий. Более мягкий, да? Да. Ага. А вы это откуда знаете? Так, Не, более не мягкий. более да. мягкий, Не он мягкий, более да? жесткий, Жесткий, вкусный. да. То есть. Ну вы... А Я бы пиво хотел там- сказать, как специалист. можно я добавлю, можно Как я специалист. добавлю, можно я добавлю, можно я добавлю. Ну чего, давайте, пожалуйста. давайте, что у вас там? Да. Ну, Я передумал. ну и все тогда. Итак, а вы как специалист, получается, к чему больше склоняетесь, к какому критерию алкогольной продукции? вы А больше? можно я добавлю? Нет, Я уже нельзя. Я уже все перепутано, я уже не знаю, водка, вино, пиво. Когда Она уже все пьют, тогда перемешку, я хорошо. уже... Да. Ага. Итак, сегодня у нас был в гостях Григорий Рыбкин, дегустатор вин, но не вин, а пив, водок и шампусик. Извините, водки у нас не было. С Новым годом, ребята. Поздравьте с Новым годом. Его салатиком. Скажите, жаль, скажите жаль, лучше с жаль, Новым жаль, годом. Жаль. Скажите, Жаль, скажите жаль. с Новым годом. С Новым годом Я всех. банан Эй. хочу.